Всем привет, ребята, с вами Спидран Захар. Мы играем в метель. Не знаю, почему мы из метели играем, а потому что нашел, то и нашел. Ладно, давайте. Я сначала пройду за первого, потому что давно не играл. И мне пришлось... Ну что, начнем? Так, мы очнулись в какой-то ящике. Отмычка. Заберем. Открываем. Нужно выбираться отсюда. Так. Надо найти молоток. Я как помню. Только вот где? Где он есть? Молоток. Где-то есть. Ладно, поищу. Где? Этот молоток. Он задолбал прятаться. Найдись, человек ты. О, Максута. Чуть мне... вот он! А я-то забыл, то, что он здесь может заполниться. А теперь... Бабах! Что это за шум? Ой. Бежим, открывай дверь. Так, это сюда. Открывай. Забирай. Нужно поскорее вернуться в клетку. Закрывай. Перемотать. В клетку зайти. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Сидеть здесь, пока не откиснем. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Сорян. Видимо, показалось. Давай, уходи, говнюк. Теперь бежим бомбить. Блин, а я забыл. В какой они. Как они идут, цифры эти. 0, 5, 8. Понятно. Еще где-то 7, еще где-то. Где? Ладно. Наугадку. Оп. Оп. Блин, забыл. Что-то где-то. Пятерка вспомнил. 5. Черт. Оп. Все. Да нет, блин. О, смотрите, какой прикольный. Ну все, сажаем клетку. Стоять, что я забыл. Панель выключить. Ай-яй. Ё-моё. Так, погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Чуть не вырвалось. Что здесь не так? Панель Кто включил. включил панель управления? Подсказка. Да, включил панель. Я. Че ты ржешь? Вот жжет. Говнюк. Ладно, пойду я. Пора размять свои косточки. Опа-на. Лифт. Дверь. Открыть. Люя. Люя. Аллилуйя. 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 Я забыл сказать, что я там, код подобрал. И вот. Так что? Что это за нолик?
что-то надо найти бы. Я вооружен ножовкой. Не подходи ко мне. Отрежь что-нибудь. Там. Вот цепочка. Опа, на это нам нужно. Это к унитазу. Вы обвиняете за то, что вы воняете. Так, отлавливаем. Да ё-моё, стоять. Теперь идем к календарю. Сорян, болею. Так, осталось нам вот эту фигню надо убрать. И я помню, надо сделать кирку. О, снежок. Жалко, у меня сейчас осень. Как я люблю школу. Чтобы она куда-нибудь упала. А теперь ищем детальки. О, зашло. Нет, нет. Кто это зашел? Ах ты. Ай-яй-яй, говнюк. Который соблюдает масочный режим. Я вот так думаю, то что разработчик этой игры делал эту игру, когда был карантин. То, что у него тут маски. Масочный режим у него. А теперь ждем. Ай. Ну чё, начинаем проходить. У-а-а-а-а-а-а. А, забыл. А ну открывай. Говнюк, не открывается. Пойду я сделаю Кирочку. Возьму ее. Не люблю кашлять. Кашлять, то есть. Кашлять. Господи. Что сделать бы? Чтобы он на меня наорал. Чтобы я его киркой. 2013 год. А нет. А нет. Тут. Опа-на. Твою же мать. Открываем. Ломаем. Закрываем. Выключаем. И маньяк лошара. Оп. Оп. Ждем. А? О, да, Так, уходи. Погоди. Спасибо за ящик. Что-то здесь не так. Так, прикольно смотреть, что это, Видимо, что он показалось. что-то делает. Этот маньячела. Чел. Ладно. Пойдем. Что у нас? О, ну все, я пошел сбегать. Все, всем пока. Я иду. Бегу. Я от маньяка. Открываем. Тут. Я хочу узнать, кто там. Максута, это ты? Что он с тобой сделал? Плохой. Твою же мать. Опа. Какого черта? Вызываем лифт. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Что там, какого черта? Я не знаю, какой черт. А сколько их вообще? Ладно. Давай. Ползи.
Давай, давай, быстрее. Оп. Ползи, ползи, ползи. Ползи. А ну живо Ну. открывай дверь. Ой. Простите. Вот тут полный Дед Максим. Опа-на. Съезжаем нафиг. Соседи, пока. Ага! Где ты, черт возьми? Аливидерчи. Опа-на. Нолик. Я вооружен. Баба. Ну, открывай. Открывайся. Так, идем туда. Заходим. 4. Тут. Так. 0,4. Потом надо... О, привет, бро! Люблю собаку. А чё у меня какие-то пятнышко? А ладно, пофиг. Оп-оп. А нет. А я раньше помню, что здесь и было. Че, махнем? О, дырка. А нет. Давай поставим 1. Да ну нафиг. Опа-на. Маска кролика. Ну все, пока. Я ушел. Идем. А что если будет эту дверь открыть? Открываем. И... даже... Понял. Я дурак. А теперь закрываем. И сматываемся. А мы идем. Мы идем. Мы идем. 4. Че? Там стенку выбило? Пока я шел. Тут. О, у меня есть идея. А если под низом, может там что-то есть? А может там что-то нет? И... О, дырка, с которой мы должны убегать.